Здравствуйте, я Ислямов Ridvan Enverich, врач-пульмонолог клиники Авиценна. Сегодня хотелось бы поговорить о таком методе исследований, как спирометрия. Начну сначала. Сейчас такой период времени, когда лето, осень, когда цветет все, и многие люди, у кого есть склонности к аллергиям, обращаются с такими симптомами, как кашель, приступы удушья, боль, дискомфорт грудной клетки. Пациент, придя на прием с такими симптомами, в первую очередь проводится его осмотр, опрос, сбор анамнеза. Если слышим нарушение дыхания, как раз таки вот в этом случае направляем на спирометрию. Спирометрия – это тот метод, который определяет функцию внешнего дыхания. Спирометрия позволяет определить степень обструкции бронхов, на каком уровне обструкция происходит, то есть в верхних, средних, в нижних отделах там, по определенным показателям, объем дыхаемого воздуха. Через определенный период времени, там решается в зависимости от того, насколько все хорошо или плохо, назначается повторное исследование. Чем это исследование хорошо? Тем, что оно, во-первых, безопасное, никакого облучения, радиации не выдает, и его можно назначать, и проводится легко, быстро, и пациент никакого дискомфорта при этом не испытывает. И доктору удобно при последующих повторных назначениях данной процедуры удобно коррегировать дозу препарата, иногда и добавлять, уменьшать или вообще убирать. Также часто в клинику обращаются пациенты с жалобами кашель, тяжело дышать, болит грудная клетка. Послушав пациента, осмотрев, не находя никаких признаков, также направляем на спирометрию. С какой целью? С целью исключения патологии именно бронхиальной функции внешнего дыхания. При проведении данной процедуры, если у пациента все в норме, тогда нас, как пульмонологов, это наталкивает на то, что пациента надо еще дообследовать у смежных специалистов. Наиболее часто это лор-врачи, невропатологи, гастроэнтерологи, потому что есть ряд заболеваний наших смежных коллег, которые также могут вызывать данную симптоматику. Уважаемые зрители, хотелось бы сказать, в любом случае при появлении симптомов обратиться нужно к специалистам. Ждем вас в клинике Авиценна. Будьте здоровы!